Безумие на Хамар-Дабане. Все вы знаете тайну перевала Дятлова. Зима 1959 года, разрезанная палатка, 9 погибших в снегу, полуголые тела и ни одного свидетеля. Мы до сих пор гадаем, что их погубило. Но что, если я скажу вам, что в самом начале августа 1993 года на склонах горного хребта Хамар-Дабан произошел случай, который по своей необъяснимости в 100 раз страшнее? Представьте, 6 молодых, невероятно сильных туристов под руководством легендарного инструктора внезапно за несколько минут полностью теряют рассудок. Они в отчаянии срывают с себя одежду посреди ледяного шторма, бросаются на голые скалы, словно пытаясь заглушить невыносимую боль, и погибают в мучениях от внезапных внутренних повреждений. Разница лишь в одном. На Хамар-Дабане была выжившая. 17-летняя девушка видела все это своими глазами. Она молчала больше 30 лет, и сегодня, опираясь на свежие научные данные и ее личные показания, мы ответим на вопрос, какая неведомая сила заставила их лишить себя жизни. Выключите свет в комнате. Мы начинаем. Часть 1. Эмпатия и ставки. Чтобы понять масштаб этого кошмара, вы должны знать, это не была случайная компания новичков, заблудившихся в лесу. Трагедия начала разворачиваться в первых числах августа 1993 года. Группой руководила 41-летняя Людмила Коровина, мастер спорта, настоящая легенда туризма. Как говорили о Игоре Дятлове, его отличали хорошая подготовка и тщательность выполнения дел. То же самое говорили и о Коровиной. Она знала эти горы как свои 5 пальцев. Группа состояла из ее лучших учеников. Маршрут 3-й и 4-й категории сложности для них был делом привычным и многократно отработанным. Задайте себе один вопрос. Что должно произойти на открытом горном склоне, чтобы такая железная леди полностью потеряла контроль над ситуацией, а ее воспитанники в одночасье обезумели? Часть 2. Роковая ошибка и мистика. 4 августа 1993 года погода резко ломается. Начинается ледяной ливень со снегом, видимость падает практически до нуля. Группа выходит на открытый склон пика Тритранс. И здесь Людмила Коровина совершает ошибку, которая до сих пор вызывает яростные споры среди экспертов и опытных спасателей. Вместо того, чтобы спуститься всего на 4 километра вниз, в теплую зону леса, где можно развести спасительный костер и укрыться от ветра, она приказывает ставить палатки прямо здесь, на ледяном, насквозь продуваемом каменном склоне. Почему? Как и дятловцы, поставившие палатку на самом ветру, Коровина, вероятно, просто не хотела терять набранную высоту и ломать строгий график похода. Но местные буряты скажут вам совершенно другое. В этих местах, по преданиям, живет древний дух-хранитель, и если его разозлить, ветер в узких каменных расщелинах начинает резонировать и петь. Этот странный гул местные называют «голосом гор». Легенды гласят, что те, кто его слышал, теряли волю и уходили в никуда. Звучит как старая сказка, но современная наука доказывает, что буряты были пугающе близки к истине. Об этом мы поговорим чуть позже. Часть 3. Утро кошмара. Наступает утро 5 августа 1993 года. Дождь не прекращается ни на минуту, вся группа промокла до нитки. Разжечь примус на таком шквальном ветру абсолютно невозможно, поэтому туристы завтракают холодными консервами. Около 10 часов утра они сворачивают лагерь и начинают собираться к спуску.
И тут внезапно падает Александр Крысин, самый крепкий и выносливый парень в группе. Его тело сводит страшной судорогой. Начинают проявляться пугающие физиологические симптомы, следствие мгновенного разрыва капилляров и мощнейшего внутреннего давления, о которых тяжело даже говорить. Коровина с ужасом бросается к нему, крича остальным: «Вниз! Немедленно спускайтесь!» А дальше начинается чистый, неконтролируемый ад. 17-летняя Валя Уточенко видит, как 24-летняя Татьяна Филипенко вдруг падает и начинает с размаху ударяться о камни. Методично, словно пытаясь физической болью выбить из черепа невыносимый, сводящий с ума гул. Виктория и Тимур с абсолютно пустыми глазами бросаются бежать в разные стороны. В самый разгар ледяного шторма люди начинают срывать с себя одежду. В криминалистике это явление известно как парадоксальное раздевание, когда замерзающему до смерти мозгу начинает казаться, что тело горит в огне. Валя в отчаянии пытается укрывать своих друзей спальниками, тянет их за собой, но они агрессивно вырываются, не узнавая ее. За считанные минуты 6 физически здоровых людей погибают прямо у нее на глазах. Девушка осознает, еще 1 минута на этом склоне, и она тоже потеряет рассудок. Инстинкт выживания берет верх. Она хватает 1 спальный мешок и бежит вниз. Одна, в бесконечную сибирскую тайгу. Часть 4. Анализ версий, наука и допинг. Когда спасатели обнаружили их тела спустя почти 3 недели, картина была пугающе идентична перевалу Дятлова. Полуголые тела, разбросанные по склону в неестественных позах и застывший первобытный ужас на лицах. Официальная версия следствия прозвучала сухо. Переохлаждение. Но мы же с вами понимаем, от простого переохлаждения не происходит таких разрушительных последствий для организма и психики. Давайте разберем 2 самые обоснованные и пугающие версии. Версия первая. Мертвая петля золотого корня. Накануне трагедии туристы активно собирали золотой корень или радиолу розовую. Это мощнейший природный энергетик. На большой высоте он спасает от гипоксии, нехватки кислорода. Но представьте, что вы выпили 10 банок энергетика перед тяжелым марафоном. Экстремальный холод, физическое истощение и огромная доза природного стимулятора в желудках привели к критическому скачку давления. Нервная система просто не выдержала такой перегрузки. Версия вторая. Инфразвуковой убийца. Помните старые бурятские легенды о шепоте гор? Швейцарские ученые недавно доказали, определенный рельеф гор в сочетании с ураганным ветром создает невидимые звуковые волны частотой ниже 20 Гц. Мы не можем услышать их ушами, но наше тело вступает в резонанс. Возникает необъяснимый животный ужас, паника, дезориентация, а при длительном воздействии лопаются мелкие сосуды. Современные исследователи неоднократно фиксировали этот подавляющий психику страх на открытых перевалах в метель. Группа Коровиной могла просто оказаться внутри гигантской природной микроволновки. Часть 5. Эпилог и открытый финал. Выжившая Валентина Уточенко молчала 32 года. Она уехала из родного города, работала с психологами и всеми силами пыталась стереть этот ужас из памяти. Лишь совсем недавно она нашла в себе силы заговорить публично.
Никто и никогда не поставит стопроцентную точку в этом мрачном деле. Как и в случае с группой Игоря Дятлова, эта тайна продолжает жить своей жизнью. Что это было на самом деле? Смертельный химический коктейль из критической усталости и золотого корня? Или суровые горы действительно издают звук, способный свести человека с ума? Напишите в комментариях, какая из этих двух версий кажется вам более логичной и реальной. Ваша активность очень помогает нашему расследованию продвигаться в алгоритмах. Мы часто думаем, что победили природу своими современными технологиями и теплыми куртками. Но иногда природа просто решает сдуть нас со своей поверхности, напоминая, кто здесь настоящий хозяин. С вами был Архив теней. Будьте осторожны в горах. И до встречи в следующем видео.